подголовника. Последние пары кирпичей проверяем рулеточкой, чтобы войти в нужный размер. В данном случае у нас 21,5. 21,5 чуть-чуть не входим, придется подтачивать. Начинаем размечать колонну на камине. Детали у нас известны, размер известен. Все. Следующее у нас готов. Решающий момент этой колонны, последний элемент, хотел показать, как я буду монтировать. Заполняем пустовку. И теперь будем намазывать накладку. Кстати, эти моменты в интересном образе можно увидеть в ТикТоке. Заходите, подписывайтесь, ставьте лайки, оставляйте комментарии. И вот уже установлена вторая кружалка. Сейчас будем выкладывать клиново-лучковую арку.
Здорово! Здорово. Ну чё, как успехи? Доделали полочку уже. Решил тебе позвонить, показать, как у нас тут это все выглядит. Вот, смотри, уже все. Карнизик готов, колоночка готова, арка готова. Боковые полки, конфетки, ниши, все уже есть. Сейчас образовываем там дымосборник. И потихонечку выходим на трубу. Поставим задвижку и будем уже дальше класть верхушки, ну, вместе с дымоходом. Сегодня, может быть, дойдем до потолка, если получится. А там пару дней, и труба, я думаю, будет готова. Ну, на этой неделе уже ждем финал, да? Я думаю, да, на этой неделе финал будет по-любому. Мы пока не закончим, ну, не отсюда не уедем. Будем финалить в этой неделе. Слушай, а это со швами ты что будешь делать? А швы уже все готовы, вот. Готовы? Да, они... Ты их расшивал или не так, такие прям как остаются шероховатые? Нет, это я так расшивал. Получается, проходил расшивкой. Делал не утоплено, как вот под проток мы бывало делали. А здесь просто проходил расшивкой и кисточкой заглаживал. Чуть-чуть, конечно, изменил арочку. Видишь, у нас было нарисовано в центре 3 кирпича, а у нас получалось 4. Я думаю, дай-ка я лучше добавлю еще по одному. Она так будет смотреться помассивнее. Это что замазано у тебя? Ну, это яму вверх я же кладу. Вот это? Это кирпич у тебя весь одинаковый. Ну, кирпич, вот он. Кирпич получается... Это какой кирпич? А, ну все, понял. Я думал, у тебя, да, он полнотелый полностью. Нет. Полнотелых там у Донских зарей вообще нету. В том-то вся и разница. Был бы полнотелый, я бы сделал бы сюда и сюда круг. А так как там дырка, мне пришлось сюда делать запил за угол. Здесь запил за угол. Тут такая хитрая история была. Ладно, понятно все. Вот, ладно, давай. Не болейте, чтобы хорошо закончить. Жду звонка с финала. Давай, пока. Пока. Ребят, вот мы доделали камин, затопили его, но обзорную часть переходите по ссылочке и смотрите на канале Печник Тульский.